В этом видео я вам расскажу о такой важной для YouTube теме, как звук. Очень многие авторитетные видеоблогеры говорят, что звук имеет очень большое значение. Может быть плохая картинка, но звучание должно быть как можно качественнее, потому что, как сами понимаете, это сильно влияет на удержание аудитории. Если звук некачественный, то человек не досмотрит ваше видео до конца, и вы не сможете ему ничего не предложить, не продать. Да, и на продвижении видео это сильно отражается. Чем дольше аудитория удерживается на вашем ролике, тем с большей долей вероятности он попадет в рекомендованные. Итак, давайте рассмотрим, как в видео сделать звук качественней. Открываем редактор видео, в моем случае это VSDC. Итак, мы открыли видеопроектор и выбираем пустой проект. Выбрали пустой проект и здесь даем название нашему проекту. Например, проба. Дальше смотрим, чтобы устройство было установлено, куда мы будем это видео отправлять. Чтобы разрешение было, я ставлю 1920 на 1080, частота кадров 30. И убираю задний фон, то есть, чтобы прозрачный был, на 0 ставлю. Принять. И теперь давайте загрузим видео, которое я подготовила. Вы видите, что видео меньше, чем экран, но это можно исправить, так как мы вот опустимся здесь пониже и растянуть видео нажимаем. Да. И видите, сразу видео заполнило весь экран. Теперь мы можем отредактировать звук теми, инструментами, которые есть в этом видеоредакторе. Нажимаем редактор, аудиоэффекты, фильтры. Чтобы подавить шумы, мы нажимаем фильтр Gate. И прослушиваем. Звук стал получше, но очень заметно, что в паузах голос изменился. То есть, если есть пауза, то голос меняется под воздействием вот такого редактора. И есть еще один аудиоредактор. Медианный. Медианный нажимается в том случае, если нам не помог гейт. Но все это хорошо, но звук можно сделать еще чище и еще лучше. И это можно сделать с редактором звука Audacity. Ссылка на этот редактор стоит под видео. Вы соедините ее и скачайте с основного сайта этот Audacity. И он очень легкий, устанавливается быстро, не требует каких-то сложных решений. Когда установите, я вам сейчас покажу дальше, как с ним работать. Чтобы поместить звук в Audacity, нам необходимо звук из видео выделить. У меня это делается так. Я захожу в экспорт, нажимаю на чистом поле
И вот здесь открывается меню, вы видите воспроизвести, пауза, стоп, уставить маркеры, извлечь звук. Нажала, и теперь вот извлечь куда? Я устанавливаю в музыку. И тут у нас заведена проба. Значит, и нажимаю экспорт. Вот звук извлекся, закрываю окно и возвращаюсь обратно к проекту. Ну, у меня уже Audacity установлен, и я вам хочу рассказать, что когда вы его установите, первое, что сделаете, это правку. Настройки. Входим и настраиваем. Видите, значит, метод вывода звука я устанавливаю Direct Sound. То есть здесь вот вы открываете, у вас есть разные Direct Sound. Значит, устройство, тут можно ставить, что у вас там, динамики. Я ставлю первичный звуковой драйвер. И устройство записи тоже первичный звуковой драйвер. И поставила здесь моно. Так как у меня не эти, которые устанавливаются колонки, не колонки, а просто микрофон. Настройки сделали. Окей, нажали. Значит, теперь нам нужно загрузить файл. Мы заходим в файл, нажимаем «Открыть». И здесь вот у нас открывается музыка, и мы смотрим, где мы наш файл загрузили. Проба у нас называлась, да? Вот, проба. Вот мы нажимаем «Открыть». Значит, у нас загрузился файл. И вот при записи звука очень важно при помещении его в Audacity, очень важно, чтобы было первые 5 секунд. Для чего? Чтобы нам установить уровень шума. Мы выделяем эти первые 5 секунд, находим в эффекты и находим подавление шума. И здесь нажимаем «Получить профиль шума». Все, получили профиль шума. Теперь заходим в «Выделить все», «Эффекты», «Повторить подавление шума». И у нас идет подавление шума, повторяется. Вы видите, как изменилась эта линия. Теперь вот эту линию можно удалить, которая была у нас первичная. Мы ее вот доводим и нажимаем ножички. Все, удалили. Дальше мы настраиваем, опять берем эффекты и выделить эффекты. И дальше компрессию настраиваем. Компрессор. Здесь мы устанавливаем порог шума минус 20. Значит, время атаки уменьшаем. Время затухания можно 4 поставить, проверить. Если не устраивает, сделать меньше. Нажали ОК. Вот у нас теперь следующий эффект мы делаем. Эквалайзер. Здесь мы, вот у меня уже построена кривая, то есть у вас сначала открывается на нуле, вы первый раз ставите вот здесь на 100 Гц и потом снижаете здесь, а на 250 Гц точку ставите, повышаете. И дальше следующая точка 4000 Гц, 10 тысяч Гц, и между ними поднимаем. Нажимаем ОК. Значит, следующие эффекты у нас лимит. Так как не опустить? А вот она. Вот лимитер.
И на лимитер мы устанавливаем предел -1, удержание 10, здесь тоже 1. Значит, окей. Теперь мы можем, нажав вот на этот звук, прослушать и настроить наушники, чтобы у нас звук в наушниках не зашкаливал за красное. Вот смотрите, зашкаливает, да? Вот убираю. Уровень записи. Убираю это в микрофоне, чтобы не зашкаливало. И останавливаем. Теперь мы можем эту запись отправить к себе на компьютер. Для этого мы заходим в файлы, экспорт и экспорт аудиоданных. Значит, открывается окно, музыка. Вот, и мы проба. Окей. Все, у нас аудио сохранилось на жесткий диск компьютера. Возвращаемся снова в редактор, где у нас загружено видео. И нам здесь надо разделить аудио и видео. Вот я нахожу справа разбить объект видео и аудио. Вот у нас разбилось. И я сюда еще не убирая пока это, я загружаю то, что мы сделали в Audacity. Значит, музыка, проба. Она отличается. Вот, проба, видите? Одна проба вот такая серенькая, а вот эта вот уже отредактированная в Audacity, она идет с голубой ноткой. Загружаем. Почему делаю, видите, у нас короче, потому что у нас здесь был момент, когда задержка была. То есть я теперь включаю и прослушиваю до того момента, пока звук не пойдет. Вот, начался звук. И я здесь вот обрезаю видео. Видео обрезала. И сейчас удалю обрезанный кусок. И теперь можно удалить и вот этот звук исходный. Подвигаю все к началу. О, Господи. Ну что ты отпрыгиваешь-то? Вот, подвигаю все к началу, и мы можем прослушать. И теперь здесь звук хороший. И можно подровнять все видео. Вот. И дальше мы теперь идем в экспорт проекта уже. Значит, даем ему название, нажимаем на экспорт и сохраняем видео на компьютере. Вот таким образом, значит, мы редактируем звук. Редакция звука получается, можете проверить, сохранить старую и новую версию и проверить, где звук лучше. Спасибо за просмотр. Поставьте лайк. Подпишитесь на канал. Напишите комментарий.